Добрый день, уважаемые коллеги. Мы сейчас находимся в учебном классе города Одессы. Хотели бы представить вам нашу новинку. Это второе видео, которое мы снимаем. Здесь представлен автоматический котел с подачей топлива, такого как пилеты, либо каменный, либо бурый уголь в автоматическом режиме. Котел изготовлен на базе нашего котла, котла G221 который оборудован специальным устройством, так называемым притопком, нижняя часть на который установлен этот котел. Вы можете видеть, но мы дальше покажем более с ближнего расстояния саму топку и саму горелку. Дверцы котла, как и в модели G221 твердотопного котла, можно перевесить как на правую сторону открывания, как это сделано у нас в классе, так и на другую сторону, установив ручку сюда и перевесив петли на левую сторону, то есть для удобства пользования. Справа вы можете видеть бункер, который установлен на подающее устройство, в виде, которое изготовлено из чугуна, в который вставлен чугунный шнек и подает топливо с помощью мотор редуктора, который топливо под собственным весом проваливается вниз и с помощью двигателя подается в горелку, где и происходит сжигание. Данная горелка позволяет сжечь такой вид топлива, как пилеты, не имеет значения, какого качества эти пилеты, имеют ли они пыль, имеют ли они... Сейчас мы подсветим, для того, чтобы было лучше видно. Эта горелка имеет форму прямоугольника, в которой видны прорези, через которые подается первичный воздух, и отверстие верхней части, через которые подается вторичный воздух. Это очень важно для сжигания пилеты, потому что от первичного воздуха пилета раскаляется, из него выделяется пилетный э, пиролизный газ, и если горение происходит на очень высоких мощностях, этот пиролизный газ необходимо дожигать с помощью вторых отверстий, через которые выходит дополнительный воздух. Воздух в данном котле подается с помощью модулируемого вентилятора, который установлен сзади на шнеке. Его можно увидеть с обратной стороны котла. Пройди с той стороны, пожалуйста, с ними. Вентилятор имеет возможность изменять свою скорость движения с помощью специального сигнала модуляция вентилятора достигает от 30 до 100 процентов вот он установлен сзади также котел имеет элементы безопасности без которых нельзя применять твердотопливные котлы таким элементом безопасности является первое это электронный элемент безопасности который снабжен специальным датчиком установленным внизу под шнеком вот здесь вот в этом месте вот тут этот датчик э, передает информацию на автоматику какая температура у нас в этой точке это необходимо тогда когда котел может простаивать либо выключили м -м, необходимости в тепле нету котел перешел в режим ожидания если по каким-то причинам пилета начнет леть и тление дойдет до этой точки, то тогда автоматика включит питатель на 20 минут. И все топливо, которое у нас тлеет, будет высыпано непосредственно в зольный ящик. Если это не поможет, или, допустим, не будет у нас электричества, то тогда и существует вторичная, как бы дополнительная система безопасности которая установлена сзади на бачке. Это устройство, сейчас мы покажем, работает по другому принципу немножко. Здесь у нас залита вода, и от этого бычка у нас уходит шланг, который входит в нижнюю часть бункера. На конце этого шланга установлен золотник, в который вставлена парафиновая вставка. И при нагревании этой парафиновой вставки происходит просто таяние парафина и вода, которая находится в этом бункере, заливает наш шнек. Чем и достигается система пожаротушения. Для того, чтобы ну, обновить эту систему, достаточно открыть внизу специальный люк, который позволяет нам установить парафиновую как бы, заглушку на свое нужное место, которое там э расплавилось.